Это вечерние новости. В студии Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Первые алданцы получили прививки от COVID-19. Как проходит вакцинация, расскажем в начале выпуска. Ключи от новых автобусов получили 5 школ Якутии. Транспорт адаптирован под суровые северные условия. Кот из Приморского края, который любит ходить на рыбалку со своим хозяином, набирает популярность в социальных сетях. Первые алданцы получили прививки от COVID-19. Район получил 900 доз препарата ГАМ-ковид-вак. На начальном этапе специализированные пункты работают в больницах Алдана, Тамота и Нижнего Куранаха. Прививки ставят по предварительной записи. В списке желающих порядка 400 человек. В первый день в Алдане прививки получили около 40 человек. В Тамоте и в Нижнем Куранахе по 15. Среди первых вакцинированных оказалось немало людей старшего поколения. В целом медучреждения 15 районов республики проводят вакцинацию для профилактики коронавирусной инфекции. Идут с хорошим настроением. Конечно, есть волнение, потому что много пишут сейчас в соцсетях, много даются всякой информации, и хорошей, и негативной. Тем не менее, наши пациенты пришли. Меня радует то, что идут у нас наши пациенты в возрасте 60+. Идут с хорошим настроем. Они считают, что им нужно вакцинироваться в первую очередь. Это очень радует. И последние данные по коронавирусу в Якутии. Еще 140 человек заболели COVID-19. Выявленных случаев меньше, чем днем ранее. В столице 45 заболевших, в Мирнинском районе 25, в Алданском выявили 23 новых случая, в Нерюнгринском 11. От 1 до 8 случаев заражения зафиксировали еще в 13 районах республики. За сутки лаборатории провели свыше 2400 исследований на коронавирус. Сотрудники ДПС на вездеходном спецфургоне помогли вытащить самосвал, который не смог разъехаться со встречным транспортом и съехал в сугроб. Все произошло на 527-м километре автодороги Колыма. Участники дорожного движения, попавшие в трудную ситуацию на дороге, могут круглосуточно обращаться за помощью в подразделение ОВД и госавтоинспекции региона. Минтруд готовит предложение по индексации пенсий работающим пенсионерам. Сейчас идет проработка нескольких вариантов решения задачи, уточнил замминистра труда и социальной защиты России Андрей Путов. Индексация пенсий работающим пенсионерам не ведется в России с 2016 года. И все это время вокруг этой темы шли дискуссии. Точку поставил президент Владимир Путин. В декабре по итогам своей пресс-конференции он поручил Кабмину проработать этот вопрос и представить предложение к 1 февраля. Сейчас в Минтруде анализируют различные механизмы. Возможно, что повышение будут возвращать поэтапно. Но какие это будут этапы по срокам, по категориям пенсионеров, пока судить сложно. Из ветхого и аварийного жилья в наступившем году переселят порядка 12 тысяч якутян. Об этом сообщил министр строительства республики Павел Калатчанов во время прямого эфира в социальных сетях. Расселение будет идти путем строительства жилья. Порядка 70 многоквартирных домов строятся по всей республике. Другой половине будет выплачена компенсация. Отметим, что Якутия является одним из лидеров в стране по переселению граждан из ветхого и аварийного жилья. За прошлый год почти 4,5 тысячи якутян получили новые квартиры по госпрограмме. Участники ЕГЭ должны подать заявление до 1 февраля. Об этом сообщили в Рособорнадзоре. В заявлении нужно перечислить предметы, которые планируют сдать выпускник. Можно указать любое количество дисциплин. В ведомстве отметили, что основной период ЕГЭ в этом году пройдет с 31 мая по 2 июля. В эти сроки экзамены будут сдавать как выпускники текущего года, так и прошлых лет. Досрочного периода сдачи в этом году не предусмотрено. Ключи от новых автобусов получили 5 школ Якутии. Торжественная церемония прошла сегодня. Всего было закуплено 70 новых автобусов, их распределят по районам. Транспорт предназначен для северных условий. В этом убедилась наш корреспондент Виктория Федорова. В рамках федеральной программы «Школьный автобус» Якутия получила 70 автобусов на общую сумму более 125 миллионов рублей. Это 51 «Газель» вместимостью от 10 до 12 посадочных мест и 19 автобусов ПАС. Конечно, для нашей школы это очень важно, это очень нужно с точки зрения улучшения качества обучения
Безусловно, самое важное при перевозке юных якутян – безопасность. Все автобусы адаптированы к северным условиям, а все «Газели» полноприводные. К слову о школьных «Газелях». Все авто оснащены современными техническими характеристиками. 4-точечные ремни безопасности, специальные ящики для рюкзаков. Стоит такая «Газель» 1 миллион 560 тысяч рублей. Автомобиль в северном исполнении. У него дополнительный отопитель салона, полный привод и двойное остекление. Также дополнительная подножка имеется для совсем маленьких школьников и поручни. Сегодня в торжественной обстановке ключи от новеньких автобусов получили 5 школ. Среди них и первая Хомустахская средняя общеобразовательная школа имени Дмитрия Алексеева. В этой школе с 2014 года не было собственного транспорта. Выручали родители школьников и служба такси. Для нас получение автобуса – это, конечно, долгожданное событие. В школе на сегодня обучается 258 детей. Мы думаем, что, конечно, для повышения качества образования и в целом для повышения качества жизни на селе детей – это очень хорошее подспорье. Всего же новые автобусы получат школы в 34 районах Якутии. Виктория Федорова, Семен Семенов, Якутск. Международная автоэкспедиция «Евразия» от края до края сегодня вновь стартовала в Якутске. В этом году конечным пунктом станут Новосибирские острова. По дороге экстремалы должны заехать в полюса холода Аймикон и Батагай. Сегодня прямо перед отъездом участники экспедиции встретились с главой Якутии Айсеном Николаевым. Он пожелал автопутешественникам счастливого пути и достижения поставленной цели. После экспедиции ребята должны выпустить большой видеодневник о Якутии. Напомним, команда профессиональных путешественников под руководством Богдана Булычева объехала уже большую часть арктических просторов. Сам маршрут будет проходить по водоразделу нескольких рек. То есть мы пройдем полностью по реке Яна до Нижнеянска и после этого уже дойдем до Новосибирских островов, а назад будем возвращаться по реке Индигирка. То есть мы посетим и Русское устье, и Чукурдах, и Белую гору, и выйдем через Уснеру. Ну и, соответственно, одним из самых, так скажем, труднодоступных населенных пунктов, которые у вас есть Юкагир, мы тоже по пути туда заедем. Вот поэтому это будет интересно. Плюс по пути мы заедем на полюса холода, мы заедем в Аймикон и Верхоянск. Вот благо сейчас на улице стоят такие морозы, то есть посмотрим, как там на полюсе холода на самом деле, и хотим искупаться всей командой. По времени планируем уложиться где-то примерно в 30 дней. В морозном плену проехавший полстраны автопутешественник Вячеслав Черемискин застрял в Якутии из-за холодов. По плану мужчина в январе должен был доехать до Чукотки. Однако от намеченного отказаться не намерен. Иванна Филиппова пообщалась с гостем в Мирном. Я морально готов ехать в мороз, как бы не сильно боюсь, да? А машину просто боюсь, что она у меня не доедет. Мне нужно на Чукотку ехать, потом еще обратно вернуться в Севастополь. Сам из теплых краев, а мороза не испугался. Автопутешественник Вячеслав Черемискин последние 1,5 месяца живет в машине, столько находится в пути. В Мирном вынужденно задержался из-за холодов, пока не спадет температура. Пристанищем для мужчины стал гаражный бокс. Мирненцы народ мирный, пустили бесплатно. Здесь вот у меня спальное место предусмотрено. Здесь вот матрасик. Значит, спальный мешок, если когда уж совсем там это. Здесь еще одеяльце. Если совсем бывает холодно, у меня носочки предусмотрены. У Вячеслава Черемискина серьезная миссия. Он инициатор проекта «Россия – наш общий дом». Его идея – построить мемориал, который в одном месте объединит жителей самой большой страны. Для этого на протяжении 8 лет путешественник собирает по мешку земли с каждого региона. Всего он посетил 82. Вячеслав в дороге зарабатывает ремонтом автомобилей. В машине оборудована мини-автомастерская, пушка электродизельная, сварка, болгарка. Все с собой. Я в дороге ремонтирую машины, где-то что-то там, помогаю. Вот. И люди без ответа не остаются. Слезы текут от радости. Потому что мы, невзирая на вот эти, как казалось бы, так тяжелые времена экономические и прочее, остаемся людьми. И здесь, на севере России особенно это чувствуется. И я в городе Мирном на всю жизнь это останется у меня. Ой, аж ком в горле. Мы работаем в этом ангаре, и нам понравился, я поговорил с супругой, рассказал об этом проекте, нам с женой понравилось,
идея сама. И мы решили помочь как бы маленькой, но все-таки суммой Вячеславу, чтобы продолжил он путь. Впереди Чукотка, Камчатка, Калининград. Путь лежит через Якутск. Все зависит от погоды. Пользуясь случаем, Вячеслав просит помочь с зарядным устройством для аккумулятора. Желающие помочь могут позвонить по номеру, он на экране. Иванна Филиппова, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край». Рыжий кот породы курильский бобтейл по кличке Симба часто сопровождает своего хозяина Сергея на рыбалку. В пятницу два рыбака отправились на Амурский залив, где мохнатому доверили следить за поплавком. Мужчина заметил, что коту нравятся долгие прогулки и начал брать Симбу с собой, а заодно фотографировать его для социальных сетей в различных нарядах. Одним из излюбленных образов кота является красный свитер и шапка-ушанка. Благодаря фотографиям Симба уже обзавелся фанатами в интернете. Ходили аж пешком на Табизино, такой достаточно длинный для кота маршрут. Дальше мы уже ездили в ущелье Дарданеллы, поднимались вверх аж к замку Дарданеллы. По этому склону, по этим камням он сам забрался наверх. Ну а потом уже он нам составлял компанию при катании на сапе. На моря ездили, в леса. Очень любит лес. Он просто с дерева на дерево прыгает. Это его стихия. Поклонников достаточно много. И все больше и больше растет. И пишут отзывы очень приятные. И жалко, что кот не умеет читать. Ему было бы, наверное, тоже приятно. На этом все. Берегите себя, носите маски и перчатки, соблюдайте социальную дистанцию. Хорошего вечера.